Ани Вангай, что? Okay, some... <тых> <плев> Взял Вангай, насколько вы знаете. Ох, меня уже достало. Я снимаю видео ни одного подписчика. Как я могу тогда снимать видео? Ооо, напишите мне лайки, пожалуйста, я не могу так. Да, сейчас четвертое видео только идет. Я понимаю, мало. Умоляю, лайкайте, лайки ставьте, а то вот то завтра я пойду к брату, буду снимать у брата. А, я, мы с ним будем ну, слабо. А, я ему приношу конверт. Знаете. И пошло поехать. В общем будет так. Да. Ну, ну я буду снимать, вы будете это видеть. Я придумаю сегодня текст. И вот сегодня вот приехала его моя тетя, его мама. Я поеду поэтому... к там еще два дня не будет обзоры. У меня будет вот как у Кости Павлова Павлов Плей, а у меня будет Арсен Плей. Вот так вот. Я а я не знаю, вот чтобы найти, допустим, мою видео. Я типа хочу поменять это там 2015 год, 28 мой, самый год, а, а как мне сделать это, я не знаю. В общем, а, в чем наш выпуск? Наш выпуск Сегодня мы будем обсуждать, как знаете, Вангай. Вангай? человек. Да <laughs> что я говорю? <laughs> он вообще не приличный. <laughs> Когда он играл в одну игрушку, ну, вы знаете, наверное, что компьютерная игра, но в общем. Когда он играл в эту игрушку, <laughs> он написал, что у него будет желтая штука или что это, шар. Его будет <laughs> Я понимаю глупо но он говорит такой устрашающий тобой снова пожале и в общем если вы это не видели заходите на его канал хороший человек смешные видео делают даже с Машем. кап как он просто не потратил я за пороху в общем если вы не знаете что это за видео все переходите сразу на его канал а, вот я здесь оставлю сейчас ссылочку. Что я говорю? Я не умею это делать. Ну, если, типа, вы знаете, пишите вам, да, вы, типа, я вам ссылочку покажу. Типа, типа, я не умею. Типа. И... Что? Вы ну, что, загляделись на бильярд? общем, это моего брата. Ой, что это, не знаю, что сестра и брата. Мой брат Артём, ему два года. А я к своему брату еду, и он двойного рода, он живет недалеко. А, ну что, если вы знаете, я могу врубать музыку очень хорошо. Нет, не в компьютере. А вот так. Смотрите. Колонки 3G. Ё моё, вот это Ва. Если вы хотите такие колонки, заходите на сайт lg.ru и выигрывайте такие колонки. Нет, я не выиграл, я купил. А, не я купил, мой брат мне купил двоюродный. Нет, не этот, а другой. Конечно, он умер, но не будем сейчас о плохом. В общем, Обсуждаем Вангая. О чем хотел? Вангай, не смешной человек, но хорошие обзоры, крутые игры. Вот хотите? Очень смешной. Очень Веселый. А, он хорошо все рассказывает. Ну, он бывает так дурацкий, вот он на, на надоедает иногда. он так... А, вот, так, так... Вот это просто надоедает. А, если вам понравилось видео, ставьте лайки, лайки, лайки. лайки. Ставьте лайки, я уже задолбался ставьте лайки, и лайки. Ну, один человек пусть увидит это видео. Скажет другому, тот тому, ну, тот тому. Костя, Павло, если ты смотришь это видео, скажи своим. Ну, кто тебе присылает эти посылки, что у меня тоже присылали, у меня так не будет, не вскрытие. Нет, это нет, это, только вскрытие не будет. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста кто-то, если видит это видео не знает, Павла, скажите, и знает Костя Павлов, скажите ему, умоляю, умоляю, пожалуйста, ну хоть Макс, Бранд, ну скажите, если кто-то увидит. В общем, то кому понравилось это видео, ставьте лайки, большой палец вверх, ставьте лайки. Всем удачи!